То есть от того, что насколько хватит ума у нас удержать, что у нас есть, и насколько хватит ума у вас развить то, что у нас есть, и будет зависеть. У нас есть, ну я говорю, у нас есть этнос, у нас есть народ, у нас есть государство. И это государство насчитывает сотни лет. Все родина начинается, она, она начинается с этой карты. она начинается с любимого учителя. И вот в ваших силах добыть знания и развивать то, что у нас есть. А для того, чтобы у вас было это вам делать легче, мы привезем небольшие подарки, которые, я надеюсь, они вам пригодятся. Это первая акция, когда мы приехали в вашу школу, потому что как-то так вот получалось. Да, мы не знали, я что. Поэтому я надеюсь, я надеюсь, все это пригодится вам что школа так получилась, мы приехали чуть позже, чем а детки сумели, семей, сумели, высидеть, Да, Пусть не конкретно в этот Эти, книжечки, а нам помогли собрать волонтеры других городов, которые переживают за вас. Переживают за вас. Города Краматорска. Э просто дали книжки, собрали книги, тетрадки, и мы уже в ваш город, это второй раз мы приезжаем. И мне нравится, что город начинает просыпаться, знаете, вот как весной. Я хочу, чтобы это была весна для вашего города. Вот это начало вот этого перемирия, начало вот этого успокоения. Нас грузчиков вау, И везде их много. Продавцов у нас хватает, спекуляция. Учителя, военнослужащие, то есть офицеры нам нужны. Можете носить, можете Я Те, що ми маємо, і кожен син добудьмо свідомо за користуємося на вашого здоров'я. І маленьким таким оберегом кожного вас, якщо звичайно, якщо ви хочете, я вам дам бросочки і краски. Добре вам. Це ми кожного присняли. Оно словами мало, потому что когда сидит трое, сильно. То... Я учился в первой школе, и теперь я учусь во второй, потому что наша первая разбита. Хочу, чтобы нашу школу восстановили побыстрее, как чтобы я учился в своем классе. Наш класс тоже разбит, но я думаю, что его восстановят. Я мечтаю о мире в своем любимом городе. И я не хочу, чтобы была война. Я хочу, чтобы не было войны в нашей стране. Привет, как тебя зовут? Женя. А? Жень. Жень, про что ты мечтаешь? Как бы ты хотела, что бы ты хотела поменять в этой жизни? И вообще, как ты видишь свое будущее? чтобы все приехали обратно. Школа наша первая, чтобы открылась. Ну, чтобы все подражало дальше, как было. Все как раньше. Девчонки, мы Да будем мы Хотя. Да, пару слов. Что хотите поменять в этой жизни? Что бы хотелось вообще? О чем мечтаете? Говорите правду, не стесняйтесь. У нас не советский союз, у нас демократия. Я бы хотела, чтобы мне иногда даже хочется, вот после того, что все произошло, мне иногда хочется вернуть время назад, чтобы я опять училась в своей же школе, чтобы все друзья, которые приезжали, вернулись обратно, чтобы никто не плакал, ни мама, ни бабушка, ни я, чтобы мне страшно не было на улице, чтобы ни маме, ни дедушке, ни всем моим родственникам было не страшно. Как вас зовут? Маша. Маша. Хорошо. Э, а вас? Вера. Ну, я хочу, чтобы побыстрее наступил мир, чтобы я не больше не пряталась в коридоре, не выходила в подвал и ходила в свою школу. У -у -у. Чтобы я жила дома, а не у чужих людей. У тебя дом разбит? Ну, у меня квартира пострадала. Пострадала. И ты сейчас не живешь в доме? Нет, а нет. ты помнишь тот момент, ты была тогда, когда это случилось? Да. Расскажи, пожалуйста. Ну, я тогда уже ложилась спать и тут начался обстрел. И мы с папой, с мамой, с сестрой, мы в коридор выскочили. И пришлось переждать, потому что мы могли выбежать в подъезд или в подвал. И потом, когда все закончилось, мы побежали в подвал. Но ну, смысла уже не было. Уже все закончилось. Уже обстрел закончился. И много вещей, да, сгорело. Ну, у нас как бы не так сильно моя квартира пострадала, но тоже там. И двери от... полом... там поломались, и окна повлетали холодильник сломался. Елик, это важно. <с Well> Молодец. Да. Скажи, пожалуйста, а чего ты ждешь от Украины? Вот скажи, я хочу вот по вот. Я хочу, чтобы. Э да так говори правду, не боись. Я не знаю. Ты хочешь, чтобы тебе квартиру помогли восстановить и родители? Да. Вот так и скажи. Квартиру. Родители работали. Родить, чтобы родители работали, чтобы я ходила в свою школу, гуляла со своими друзьями, чтобы они приехали побыстрее, чтобы родственники вернулись. Чтобы всегда был свет. Да, чтобы всегда был свет. У вас отключают проблема со светом? Когда зимой обстреливали, у нас света не было, было холодно в квартирах. Что бы ты хотел поменять? Ну, во-первых, мир. Во-вторых, чтобы все было хорошо, быстро не было войны. Чтобы все люди возвращались домой. И все дома, что разбиты, восстановили. я вам Да, спасибо. ты Нет